Всем привет! Heute sprechen wir über Klappern von Geschirr. Liebe Zuhörer, schon der kleinste Beitrag auf Patreon hilft mir, neue Folgen zu produzieren. Vielen Dank an alle. Я тут подумала о том, что среди разных уютных звуков, которые нам нравятся, есть один очень интересный. Когда я прохожу мимо домов, и там открыты окна, мне нравится слышать звук посуды. Это значит, кто-то накрывает на стол, ставит тарелки, чашки, приборы. Особенно приятно слышать этот звук вечером. Это значит, уставшие люди пришли с работы и вот, наконец, ужинают и отдыхают. Для меня это очень приятный звук. Я фантазирую, что сейчас едят эти люди на ужин. Думаю, что, наверное, что-то очень вкусное. А вам нравится этот звук? Und jetzt die Vokabeln dazu. Думать, подумать о чем-то, über etwas nachdenken. Среди, unter. Разный, verschieden. Уютный, gemütlich. Звук, das Geräusch. Среди разных уютных звуков. Генитив плюраль. Нравится, понравится. Gefallen. Я тут подумала о том, что среди разных уютных звуков, которые нам нравятся, есть один очень интересный. Проходить, пройти, мимо, an etwas vorbeigehen. Дом, das Haus, мимо домов, генитив плюраль. Открытое окно, das offene Fenster. Слышать, услышать, hören. Звук посуды, das Klappern von Geschirr. Посуды, генитив сингуляр. Когда я прохожу мимо домов, и там открыты окна, мне нравится слышать звук посуды. Это значит, das bedeutet, кто-то, jemand, накрывать, накрыть на стол, den Tisch decken. Ставить, поставить, stellen. Тарелка, der Teller. Чашка, die Tasse. Приборы, das Besteck. Это значит, кто-то накрывает на стол, ставит тарелки, чашки, приборы. Особенно, besonders. Приятно, angenehm. Вечером, am Abend. Особенно приятно слышать этот звук вечером. Уставший, müde. Приходить, прийти с работы. Von der Arbeit nach Hause kommen. Вот, наконец. Nun endlich. Ужинать,
Поужинать. Zu Abendessen. Отдыхать. Отдохнуть. Sich ausruhen. Это значит, уставшие люди пришли с работы и вот, наконец, ужинают и отдыхают. Приятный звук. Ein angenehmes Geräusch. Для меня это очень приятный звук. Фантазировать. Fantasieren. Sich etwas vorstellen. Сейчас. Jetzt. Gerade. Есть. Съесть. Essen. На ужин. Zum Abendessen. Я фантазирую, что сейчас едят эти люди на ужин. Наверное. Wahrscheinlich. Что-то вкусное. Etwas Leckeres. Думаю, что, наверное, что-то очень вкусное. А на сегодня это все. Спасибо за внимание и до встречи.